Осип Мандельштам. Качает ветер тоненькие прутья, и крепнет голос проволоки медной, и пятна снега, яркие лоскутья, все, что осталось от тетради бедной. О, небо, небо, ты мне будешь сниться. Не может быть, чтоб ты совсем ослепла. И день сгорел, как белая страница, немного дыма и немного пепла. Жемчужный почерк оказался ложью, и кружево не нужен смысл узорный, и только медь непобедимой дрожью пространство режет, нижет бисер черный. Разве я знаю, отчего я плачу? Я только петь и умирать умею. Не мучь меня, я ничего не значу, и черный хаос в черных снах лелею.